Друзья, специально для вас репортаж с этого корпуса. Для людей, которые лежат с пневмонией. Все уехали пока. Представляете? Вот здесь оборудование всякое. Это палата номер 2. Тут на 2 человек рассчитано. Так, посмотрим, что здесь. Это закрыто. Это палата номер 3. Вот. Так, дальше. Пока никто не видит, палата номер 1 тоже пустая. Тут, говорят, раньше психушка была. Так, дальше что тут есть? Палата номер 6. Тоже пустая, 1 холодильник. Там мышь, наверное, повесилась. Санузел для персонала, наверное, закрыт. Тут тоже коридор огромный, сейчас посмотрим. Есть кто-нибудь? Нет. Смотрите, какой длиннющий.